Приветствую на канале. Сегодня мы разберемся, почему скрипит багажник при открытии на Deo Lanos. Звук вы все знаете. Поэтому давайте откроем багажник и посмотрим, где же у нас здесь может скрипеть. Ну, скрип может идти везде, со всех трущихся поверхностей. Здесь, вот в этих местах. Давайте помажем маслом. Аккуратненько смажем маслом и посмотрим, что у нас изменилось. В общем, скрип исчез после того, как я помазал вот эти вот все места трения металла. Вот и сейчас уже нормально. Пришлось, правда, туда-сюда багажник пооткрывать, позакрывать. Ну и уже, в общем-то, этого противного скрипа нету. Слушайте. Ну, то есть практически нету скрипа. Все-таки помогла смазка. Да, когда медленно вот так опускаешь, немножко еще есть. Ну, по сравнению с тем, что было, в принципе, я думаю, это уже результат.